Ти вже скільки часу у квартирі сидиш? Що не пострижаєшся, не побреєшся, нічого. Я зараз на домі, я, я не в квартирі. Ага, ну все у нас скільки часу вже. Mm, скільки я вже вас знімаю? Зараз тебе скажу. З марта місяця. С март то що, квітень? Ні, ні, ні. Березень. Березень так. Я Ой, понял. Ну, нормально. Але футболка, мужик, дуже помнята, дуже. Дядь, так ты, если б ты видел эту хату, ты б ебало завалил вообще на ебать. О а чем ты покажи, вообще? Покажи, покажи хату. Давай, давай, рум-тур ебашу тебе, смотри. Ебать. Yeah, смотри, смотри, братуха, ебать. Да, ты слышишь, ну, на чем ты? 350 квадратов, баня, хамам, прасты, вся хуя, ты такой okay. несешь. Okay. А, ну подожди. А что вот это не работает? Бля, тут такой тетрис ебаный, он меня заебает, и надо. Короче, о, братуха, а шо ты этот купол не светишь? А как ты шторы снимаешь, праты, когда их требуют? Веки они высокие, а. тебе треба дробину, блядь, целую брать? Ну, братуха, братуха, тут есть обслуживающий персонал, который этим занимается, а -а -а. понял? Бо... Вызываешь клининг, они все сами за тебя делают. Смотри, как бать хата какая. Ну, прикольно, блядь, пизда там уже. Знаешь, что самое интересное, что я даже ее не снимаю, я ее купил в марте. Я просто похлопну.